Что будет, если покататься на китайской смертельной карусели? Если не боишься, то недобритый сейчас тебе все покажет. Только чтобы все сработало, делай все, что я тебе говорю. Смотри на красную точку на экране на протяжении всего видео. А теперь нажми на нее 2 раза и подпишись на мой аккаунт. Иначе эффект не сработает. Я серьезно, чтобы все сработало, нажми на красную точку 2 раза и подпишись на мой аккаунт. Сделал это? Сейчас я досчитаю до 3, и ты осмотришься вокруг и попытаешься пройтись. 1, 2, 3. Ну как тебе эффект?